Как бы наша машина там не загорелась нафиг. Я говорю, нашу машину. Да там все в дыму, там вообще ничего не видно. Ожидала, но она всё сюда Ты посмотри, все в дыму, вообще ничего не видать. Ты видишь? Как будто туман стоит. капец. Сейчас еще пойдет, короче, волна. Вон они еще поджигают. Ну это что-то мелкая какая-то фигня. Во, сейчас начнется. Да. Сейчас, наверное, ну 1200, наверное, вылетело по деньгам. Вообще капец. Это все уже походу остатки у них. Боеприпасы заканчиваются. Сейчас следующая партия людей куда идет, нормально будет. Видно? Ну да, красиво. Слушай, что наш что ли двор стреляет? Не, ну это мы просто с этого окна смотрим. А вот ты вовнутрь туда загляни, там тоже, наверное, бабахают во двор. Что-то все больше и больше здесь народу становится. Обнимаются там люди, что-то там. Искренне друг друга поздравляют. Ну все вроде бы. Поджигать больше ничего не хотят. Все, с Новым годом. Всем пока.